Как с помощью кашля откосить от контрольной работы. Всему классу было скучно, и мы договорились в 11:05, что все начнем кашлять. Решили себе поднять настроение перед контрольной по математике. Но мы подняли себе настроение в 2 раза. Короче, Русичка не поняла этот рофл про кашель и сказала после ее урока идти в медпункт проверяться на коронавирус. Но из-за медпункта мы не успеем на контрольную по математике. Короче, берите этот лайфхак на заметку.